как бы от английского уличное искусство. Уличное вот. искусство это граффити, всевозможные трафареты и так далее. То есть это в принципе то, что можно увидеть на стенах города, на заборах города, на зданиях и так далее. Вот просто у нас как бы не только у нас в городе, но наверное можно сказать во многих городах Украины и не только в Украине, но сложился определенный стереотип, да, что граффити это просто там какие-то каляки-маляки на стенах, вот, и очень многие негативно к этому относятся. Вот, на самом деле, как бы мы хотим показать, что нужно выйти тоже за рамки как бы, этого понимания, и что это действительно может быть искусством. Искусством, когда на стенах нарисованы картины, когда профессиональные художники, да, они рисуют эти картины, и эти картины гармонично вписываются в пространство. То есть они становятся частью города. Да? Если, ну не знаю, наверное, многие слышали и знают такого художника, как Бэнкси, да, неуловимого, которого кто не видел, не знает толком. Вот. Но его работы действительно, например, там шел по улице и на дороге где-то торчал какой-то железный крюк, он всем мешал. Он перерисовал там голову Пиноккио, получился, что это нос, и все, это уже, это уже как бы элемент города, уже никто не спотыкается, извините, не произносит неприятных слов, а всем приятно это видеть. Да? И, естественно, всегда полуразваленные какие-то помещения там, или заборы, они как бы ну, оставляют неприятные впечатления, да, и когда это э, разрисовано, когда это, этому всему придется какой-то определенный образ, это всегда хорошо. Вот. А в нашем городе, скажем так, это абсолютно не развито, да, то есть, ну, граффити и то, оно на таком уровне, потому что даже графичики профессиональные, которые пишут свои там ники, да, на заборах, они это делают профессионально, они постоянно меняют свой стиль там и так далее. У нас, как бы, не совсем. Вот. И нам хочется, чтобы это в городе у нас появилось. Это, это будет происходить в рамках фестиваля современного искусства «Дарафуту». Фестиваль, открытие фестиваля 23 числа, и он будет длиться по 9. -е. Вот. И в рамках этого фестиваля будет проходить этот стрит-арк. скорее всего, будет длиться где-то с 23 по 30. Мы так планируем. Возможно, рамки расширятся, потому что это работа художника, сложно как бы рамки поставить. Вот. Уже есть три арки, которые согласованы, разрешены, и там будут художники рисовать. Вот. То есть они будут с утра до вечера там рисовать. Вот. И в итоге это можно как-то... да? Да, конечно. Это все презентация вообще стрит-арта будет 23-го на фабрике, когда будет открытие фестиваля. То есть основные все события фестиваля проходят на бывшей умовной фабрике, это Октябрьская революция 13 адрес. Вот. И вот в день открытия в 4 часа, в 16 минут, будет презентация самого фестиваля, да, где будет рассказано, что это фестиваль, какие там будут элементы и так далее. И также будет презентация стрит-арта. Приедут художники, 4 часа, да. Приедут художники из Сум, из Харькова, из Винницы. Ну и, в общем, мы хотим, чтобы это у нас было. И из-за того, что у нас этого нет, мы очень рассчитываем на то, что пресса отключится. потому что ну, это что-то новое. Это как бы ну, эффект новизны, я думаю, что он всегда как бы срабатывает. Вот. Плюс это интересно, потому что это длительный процесс, и можно оценить, если, допустим, взять фоторепортаж, да, то это всегда интересно вот, кадрово оценить, как ждался, допустим, какой-то рисунок, какая-то картина. Вот. Плюс, так как это в рамках фестиваля, тоже запланирована целая пиар-компания, Йдемо до влади села, це депутати, і ну, сільський голова зрозуміло, що він це якось ухвалив, бо добре, можливо, вніс свої якісь пропозиції. Потім облагородити всю територію, ну тобто зробити якісь нові насадження, квіти, дерева, саджанці. Потім зробити лавки та встановити її. Потім ну, от, у нас ще в планах зробити невеличку таку дитячу площадку, ну навіть може це. Може так і не називається. Ось ми вже придумали, як ми це зробимо. Це беруться старі скати із тракторів, із Камазів, в селі такого добра вистачає. Туди насипається пісок, і діти чудово бавляться в пісочницях. Так в селі взагалі немає ніяких дитячих площадок, зовсім ніяких. Так що ну, навіть такі невеличкі пісочниці, я думаю, що це буде цікаво, коли дитина буде сидіти, бавитися в піску, а мама буде поруч сидіти на лавці і спостерігати за це. Ну, Я вважаю це. Буде цікаво, це буде приблизно з 15 жовтня по 30 жовтня. І я так думаю, що десь 30 жовтня у нас буде відбуватися святкування Дня села, і це буде вже буде паха, да? Так це буде анонсовано презентовано на концерті до дня села. Тобто, ми покажемо людям. люди зберуться на концерт. Це буде. Ну, масмасове мас Ленточку маєнточку будете перерізати? Ну можливо, ленточку переріжемо. Ось і тоді це саме буде анонсовано і презентовано, вже готові результати. І як це займе взагалі, скільки це займе? Часу, ну я так планую, що в дві неділі ми вкладемося, так, можливо, щоб менше, можливо, що більше. Тобто точно сказати, Ну, презентація можливо. все одно в дні села буде так? так, презентація буде до Дня села. Можливо, будуть трошки змінюватись дати, тому що День села все таки більшою мірою організовує клуб, і ну, ми якби вже допомагаємо їм. І якщо клуб вирішить дещо змістити дату святкування. то ну, будем подстраиваться под них, скажем так. Ну, все-таки я думаю, что это будет на 30 число, возможно, это будет поспорение с вами на Я уже описал, да, для города. Вот мы хотим сделать что-то доброе, вечное для города. На самом деле, а этот макет нам нужен, мы не хотим делать еще одну карету влюбленных, серьезно. А мы хотим, чтобы люди увидели и сказали, что это, это вау, это классно, это нам надо, и мы хотим, чтобы у нас такое было. Либо с другой стороны дали подсказки, рекомендации, чтобы мы ну, архитекторам уже привыкали, советовались, да, но я не архитектор, а я придумал все это сам и буду делать это с подростками, да, и с... То есть риск есть определенный, но я говорю, это риск оправданный, и мы уже есть задел. Были и макеты, были и выстреленные трава и так далее. И, так, вот, мы хотим это показать журналистам. Нам пресса, причем нам нужна позитивная, положительная пресса. Да, э, ибо, ибо, ибо если мы собираемся это воплотить в жизнь, а это будет более крупномасштабный проект, да, нам нужно будет разрешение архитектуры, управления и так далее, и так далее. И деньги все-таки тоже как-то надо искать. То есть нам нужен позитивный отзыв прессы. Это однозначно и категорично. На наше предыдущее мероприятие пресса то не приходило вообще, то их было слишком много. Было вот как-то неумело всем этим руководили. Да? На этот раз я решил заручиться гарантированным приходом прессы, а там ее будет предостаточно. Наша задача, наша миссия будет заключаться в том, чтобы удивить и поразить и завлечь. Да? Просто... Привлечь внимание сделать это для журналистов действительно привлекать вот эту самую идею. А, Параллельно, что происходит? Привлекать из-за давления а в дальнейшем из давления вот этой самой аллеи, та самая молодежь, которая нефти туда устроит. А если говорят так, чтобы ее работа там оплачивалась? В смысле? Серьезно? аллее и макет. По и макеты. Да? А, пресса будет... Наша работа ее убедить и заинтересовать, и через это донести информацию до всего города. Пресса нашу службу, кто знает, кто знает. Ну, опять-таки, зарекаться не хочу, все будет по факту. Это будет Один макет. Один макет на фабрике. Деньги все идут на расходные материалы. Абсолютно.